Елена Ключищева. Письмо пропавшему деду. А знаешь, дед, у нас опять война. Беда пришла, откуда и не ждали. И снова поднялась моя страна. За русский мир бои, не за медали. Прости, родной, я не смогла найти. Ты вечно в списках без вести пропавших. Но ты сумел достойно путь пройти, с другими жизнь за родину отдавших. Ты там своим на небе расскажи, полезли недобитые фашисты. И снова в Белгороде рубежи, и снова гибнут русские танкисты. Ты даже не поверишь, знаешь, дед, кто в спину нам ударил. Самый близкий из Украины тот кровавый след. Мемориалы сносят обелиски. Мы победим, ты спи спокойно, дед. Мы русские, Бог правда с нами. И ваших не забудем мы побед. Русь велика достойными сынами.